Ладно. Сонь, я не понимаю, это когда-нибудь прекратится? А не могло тебе показаться, Ален? Могло. Я, если честно, в последнее время очень плохо сплю. Ну вот, чего только не привидится невыспавшемуся человеку. Господи, Соня, срочно уходим отсюда. Алена, что там? Не оборачивайся. Это был он, Микки Маус, Соня, это никакой не мираж. Алена, ты шутишь? Я ничего не видела. Нет, он был одет во фрак и маску. Это какой-то маньяк, надо бежать скорей. Куда? Ну точно не к тебе. Пойдем лучше ко мне домой. Нет, не могу.